Ну я гадаю, что это решение воно таке и принято уже давно, и это такая цілеспрямована акция. Її мета повністю, скажімо так, знищити свободу слова і інакамисля у нашому місті. Тобто, вони хочуть зробити таким чином, щоб взагалі знищити телерадіокампанію «Акцент», знищити газету Полісся. Залишиться лише один телеканал у нас приватний, який буде виконувати замовлення тих людей, які його спонсорують. У подальшому те, в чому звинувачують акцент, що нам виконком оплачує інформаційну діяльність по рахункам. Ці рахунки підуть на користь цієї приватної компанії і в будь-якому разі е з бюджету будуть використовуватись кошти на висвітлення інформації вис і роботи виконкому. Куди підуть ці кошти, коли не буде акцента, це зрозуміло у приватні руки. Ось я можу сказати так, що телерадіокомпанія «Акцент» працює вже протягом 25 років, чесно і прозоро, тому що нас постійно перевіряють, нас перевіряє КРУ, прокуратура. У нас була остання перевірка, ось депутатська, яка склала такий звіт, казочку, про якісь порушення. Після цього ми Попросили, щоб була незалежна перевірка. У нас був аудит повністю усієї нашої фінансової звітності, який показав, що жодного порушення, яке там собі намалювали ті депутати комісії, вони не підтвердились. Тобто і правда цим людям взагалі не потрібно те, що вони кричать на Фейсбуці. Оце я так називаю Діванна Сотня, про те, що якісь є порушення. закону, вони так виділяють великими літерами слово «закон», то вони До цього до закону не мають жодного відношення. Я можу навести простий факт, коли потрібно було реформувати газету «Полісся» і виходити зі складу співзасновників, як то веліть закон про роздержавлення комунальних засобів друкованих засобів масової інформації. Наші депутати цей закон не підтримали, тобто фактично вони його порушення і не вийшли зі складу співзасновників. Це лише один такий з прикладів, а їх надзвичайно багато. Тому ми маємо боротися. ми не можемо стояти осторонь, коли таке відбувається. Ми не можемо нормально працювати, тому що ми повинні захищати себе, свою телерадіокампанію і наше право висвітлювати так інформацію, як ми її бачимо. Они а не как когось то или как хочет кто-то его с пивного кутазору. Там все идет бесплатно, можно прийти, обратиться, пригласить приехать. А куда? Приехать. Не Приехать и в дождь, и в мороз, Везде. и в деньги, нам Деньги, деньги, деньги. Сколько мы не обращались к частным телекомпаниям, ни одна нас не поддерживала. Акцент нас поддерживал. И в Киев ездили с нами, и мероприятия наши, и начало. С этих горе-депутатов хоть раз. Они поинтересовались, что с молодежью. Или как вы дышите? Или вопрос на сессии подняли о спортзалах разрушенных, о коробках, о тех же качелях? Кто-нибудь из них поднял? Ни один. Я это могу сказать прийти на, на сессию глаза. Да до каких пор? Сколько же уже можно люд дурить? С этих горе депутатов хоть раз они поинтересовались, что с молодежью, или как вы дышите, или вопрос на сессии подняли о спортзалах разрушенных, о коробках, о тех же качелях. Кто-нибудь из них поднял? Ни один. Я это могу сказать, прийти на, на сессию в глаза, да до каких пор? Сколько же уже можно люд дурить? Я ведущий и автор программы «Железный мир шостки». Вот, я работаю на акценте в качестве волонтера, то есть не получаю никаких за это денег. Просто я продвигаю спорт в массы. Также я тренер призеров мира призеров Европы. Вот. И мне очень грустно видеть, что акцент сейчас оказался под ударом. Вот. И моя личная позиция такая, что это просто политическая расправа. Я считаю, да, что акцент работает адекватно, что директор акцента – это адекватный человек, я ее прекрасно знаю. Вот. И также я планировал следующую программу сделать, которая была бы посвящена изучению языков иностранных. Вот. Ну и от директора все зависит. Вот. Поэтому, если Ирина Алексеевна останется, будет еще много интересных проектов на акценте. Вот. И поэтому я здесь, потому что поддерживаю, она действительно адекватный, хороший директор. И все, что против нее сейчас катится, это просто политические грязные штучки. Для радиоакцент в моей жизни сыграл большую роль. Благодаря Ирине Алексеевне я на данный момент нахожусь на свободе. Она очень сильно помогла мне, так как она не боялась говорить правду и говорила так, как есть. И не боится этого. Если не будет или радиоакцента, не будет правды. Я считаю, что в городе не должно быть одно СМИ какого-то одного человека, а должно быть как бы конкуренция какая-то, скажем так дабы э, со всех сторон э, э, высветливались э, те или иные события. Поэтому, я считаю, нельзя допускать того, чтобы убрать директора и вообще акцент э, с рынка города. Вообще изначально было задумывалась проверка финансового состояния. На мой взгляд, финансовая проверка подана не то, что не объективно, а заведомо. Неправ... ну неправдиво. Ну, на мой взгляд, было бы странно, если бы исполком освещал свою деятельность через частные СМИ, там, через перекресток, либо через телеком-сервис. Тогда бы уже мы задавали вопросы ноге. Это все-таки, по лессии акцент, это коммунальные СМИ, городское. И логично, что деньги из бюджета освещают деятельность нашего города именно через эти СМИ, а не через какие-то другие. Больше никаких финансовых ни нарушений, ни злоупотребления, ни коррупции, ни воровства озвучено не было. Я так делаю вывод, что их и не нашли. Теперь по деятельности необъективной подачи информации. Там в примере необъективной подачи информации три или четыре раза проскакивала фамилия Ляшок. Там разные люди, их много там. Ну, как бы я задам вопрос в то время, когда люди сидели здесь, да, чем-то занимались там. Ляшок и один, и второй воевали на Востоке. И теперь кто-то позволяет себе заявить о том, что Ляшка нельзя показывать по телевизору. Ну, для меня это вообще шок, честно говоря. Тем более, он не член самопомочи, он не член никакой партии политической. Он общественная организация. Я смотрел там и Батьковщина, и Блок Порошенко, и Осипенко там давал интервью. То есть, как бы, ну, на мой взгляд, люди просто хотят ликвидировать эти два коммунальных СМИ для того, чтобы убрать конкуренцию. Скоро выборы, скоро выборы в Верховную Раду, останется один телеком-сервис, будет подавать правдивую информацию, ридное место все будет в карманах носить щебень, как дорога на клышке, когда делалась. Везде будет ридное место, песок ногами утаптывают И все будут получать одну и ту же информацию. Я думаю, как бы последствия этого решения, если оно будет принято, будут. Поэтому как бы я на сессии обращусь к людям, чтобы они подумали, что они собираются делать. Город Шоска – город сложный, многогранный. Королей тут никогда не было и долго они не задерживались. Поэтому, я думаю, закончится все как бы печально, если пойдут они по этому пути. Я в акценте пропрацювала дуже багато років, майже 40. И больше всего на радио. Ну, были мои материалы и в газете, еще советская полиция, потом полиция и так далее. И сейчас я зимой особливо тоже даю свои материалы авторские, когда не в саду. Я хочу сказать еще, что найпрофессиональнейше подает материалы акцент. Я це порівнюю з іншими засобами масової інформації. І такий мій, мій висновок і зробила такий колектив професіональним Ірина Олексіївна Коваленко.